Ви, ну, так уже сложилось, что в начале новой темы я уже обычно рассказываю, что происходит в наших взаимоотношениях с государством. По результатам нароговой проверки против меня возбуждено уголовное дело. Против меня, да, за неуплату налогов, что очень интересно, потому что, насколько я знаю, мы самые большие налогоплательщики в нашем районе. Да. А, значит, вчера я получил повестку, меня вызывают Следственное управление финансовых расследований налоговой инспекции э, по этому уголовному делу в повестке, правда, не указано в качестве кого меня вызывают. Вот я не пойму, поэтому все же я спрашиваю. Но есть еще рассмотрение нашей жалобы по результатам проверки, и это не завершено. И рассматриваться наша жалоба будет 19 января в городской налоговой инспекции. Мы обратились за защитой к бизнес-омбудсмену, то есть к человеку, который защищает права предпринимателей. И представители бизнес-омбудсмена будут участвовать в рассмотрении нашей жалобы. Они приняли наше обращение. И и я просто вот хочу сказать, что прежде чем начинать следственные действия по уголовному делу против меня, давайте дождемся 19-го. Наша жалоба отклонена, не отклонена, и тогда я приду и, в общем, и задавайте мне вопросы. Все. Но это так, это о грустном, а более приятном. Я уже говорил про клуб 3 TV, и я должен сказать, что я удивлен, сколько поклонников у нас по всему миру. К примеру, Вьетнам, Нячанг, Эдуард Пащенко. Эдуард, здравствуйте. Здравствуйте. Как погода во Вьетнаме? Здравствуйте, Савик, здравствуйте, студия, здравствуйте, телезрители. Погода в Нячанге очень хорошая. Слушаем вас, смотрим. У нас здесь диаспора большая, очень рады, что вы несете правду, несете свободу слова. Она доходит и до нас, до Вьетнама. А вы говорите, там большая диаспора. Ну, сколько примерно? Ну, украинцев, наверное, человек 200. Ну да, для Вьетнама это огромная диаспора. Для города 450 человек. Ну, спасибо, мы очень рады. и люди смотрят программу. Люди смотрят в онлайн, интернет здесь хороший, намного лучше, чем в Украине. Люди смотрят онлайн, люди переживают за Украину, люди интересуются политикой. А вот вы... Это, а я вы... считаю, очень хорошо. А вы кем работали в Украине и почему вы все же решили поехать в Вьетнам? Бабьетнам. До поездки в Вьетнам, это было в 2010 году, я работал в государствен... на государственной службе. После прихода к власти нашего знаменитого президента Януковича мы все ушли и разъехались по всему миру. И вот и все. И после этого решил открыть бизнес здесь. И как бизнес? Ну, я хочу сказать, здесь намного проще его открыть, чем у нас. Налоги нормальные. Бизнес можно вести легально. А налоговый к вам приходит часто? Налоговый менеджер приходит раз в три года. Заткать, да. <плес> <плес> Налоговый менеджер приходит раз в три года, и здесь нормально условия для бизнеса, для инвестиций. Многие люди <плес> вкладывают в бизнес деньги. Конечно, у нас здесь маленький бизнес. Я не могу сказать, что здесь у нас большой бизнес. А, например, Сингапур. Америка вкладывает хорошие деньги в курортную индустрию Вьетнама. В принципе, вот так. Спасибо, спасибо, Эдуард, и привет от нас всех вам всем.